В Луганській Нитикій області взагалі немає ніяких рішення. Mm. Більше того, навіть про так званих звільнених територій вони нічого не знають. А там ситуація ну, дуже сильно змінилася. По-перше, там є зруйновані об'єкти соціальні, а по-друге, ну, звідти багато людей виїхало, хтось повернувся в пісні. І сам, сам ландшафт, культурний ландшафт да, і можливостей, і потреби дуже сильно змінилися. Тому от я читала в Фейсбуці свіже повідомлення. В Слав'янську в кінотеатрі вчора показували поведеля без оплатного скоштованих. Було щось 10 чоловік. 10 дуже десь 10 чоловік. Да, це було об'явлено, що це безплатний показ, для всіх бажаючих ну, задавалися звільненому слав'янську, да де люди там все все там десь чоловік і це трапило звільнені славіць. З, з Я ж не кажу, що як, як це знак пропав. Як це знаково то, Тому Я кажу, що дуже змінився по ландшафт і І що ж напривчити кіно, там все таке. Ти не привчити, що люди перестали там боятися. Люди реально просто бояться. Ні, ну гра там на крилах. хорошо, так как ты будешь? И ты там же... бояться будешь выйти на улицу вообще. Да, что происходит? такое? Оган, это да, очень да. хорошо Еще И Поэтому я говорю о том, что Меркурий должен сейчас отредактировать свое все, все свое. И бюджет на 2015, кстати. Ну, я не спросила уже Жорчика. Ой, сейчас я ему там написано. Да, нужно сейчас, сейчас срочно, то есть процесс номер 5, да, номер 4, это освобожденные территории, а процесс номер 5 это бюджетирование. Потому что нельзя с тем бюджетом, который, ну, стандартный, да, вот был там. Они же, как правило, берут стандартный, и там что-то нет. Его нужно радикально изменить. Говорю, первое, у нас нет трех областей больших, крымской, там, Луганской, и совершенно по-другому сейчас устроены потребности людей на освобожденных территориях, совсем по-другому. Его нужно менять, и менять вот, ну, вот сейчас. Об этом нужно говорить, это нужно вообще осознавать, что там происходит. Это должно быть Но ну, для этого Идиот. надо, чтобы в министерстве были эксперты, которые могли бы туда поехать и проинспектировать их. Они, а бы... они, они же не фиолетовые, фиально... тут нету не ничего, понять? понимаешь? Тут люди а сидят, они... которые не занимаются ни аналитикой, ничем, понимаешь? вообще ничем не, ничего не, не занимаются. занимаются. Я не знаю, да, чем, чем тут я министерство это занимается. Да. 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 Ты, ты знаешь известную фразу, когда я слышу слово культура, то хватаюсь сюда. И ты думаешь, чего он сказал? Он тоже хотел навести пожар культуры. Ну, да, понятно. В каждой шутке есть только доля шутки, я понимаю. А ты же ездишь туда, у тебя же есть такая возможность? Я ее сама себе создаю. У меня нет такой возможности. Не я уже так договорилась, я имею в виду, что эти записки Заключите <с съемку. Я, на самом деле, смотрите, можно сделать минутный перерыв, и там записать как да, тезисы, да, -за да, да, только говорили, процесс. Процесс. А вы как экспертные рады тоже подают, даже от физ. лица какого-то, да, на фильмы вот эти, да. ну, на эти вот комиссии? Что, что, что еще ну вот она сейчас что рассказывала это? про и Маш, и что то еще у нас. ради. Да-да-да. Какие же, вот тоже, как они формируются. Конечно, там ничего не пройдет

есть определенный опыт, собранный в ком. Ну, я, бы, по крайней мере, не знаю, что это. Решался? Да, очень. Так говоря, а, это же масса всех. опыта по построению институции. Ну, сейчас они образовались, их там слушают, на них подписываются журналисты. И чем больше этот процесс будет просто идти, тем у общества будет созревать вопросы. О, стоп, мы этот продукт все знаем. Мы же хотим, чтобы он выиграл. И процессы будут, как по воде реплей. Да? да, два фильма. Все то Украине. есть вот такие прецеденты один за другим и будут менять ситуацию. Единственный вопрос, как общественность будет интересоваться культурой, как минимум, ну хоть как-то, потому что вот проработав в театре, в театре пластической драмы в национальной опере, работая в социальных сетях без денег, потому что денег там не то, что нет. Да не у кого же нету. Нет. Нет. Вот. Ну, mm -hmm. просто на интерес, а сработает, работает. Ну надо вот так вот упереть. какие-то еще другие вещи упереться и подъезд за подъездом. Причем люди хотят куда-то прийти, да, они хотят с кем-то Да, там, безусловно, сейчас. невозможно они, уже. Они же забивали как только в да. Ну, например, есть ухо да, агенция, которая новые концерты делает. Они сделали концерт в Киевской церкви. Причем привезли кто-то вообще особо крутого, не ага. ну, там никто не делал. Новое пространство. И... Она ну, она Для просто моя этого. Любимая, хорошо, потому, там, хорошо происходит... там, слышно, да? Чудно. Не это сократится. КП, да? Ну? Это Киевский батриархат. да? Ну, вот они, да. они, не пустили. Что-что? Ну, -что? это Киев, ну, это патриархат должен пустить, да? Это же Киевский патриархат, да, кирилл, Кирилла? Сейчас Кирилла? Да. В, в этом, просто... кавер, Да. Ну, так с... хорошо, там если там... акустика великолепна, то действительно, а очень интересно. Было наверное, какой-то был. Я да. думаю, что стала ситуация лучше, потому что последний раз, когда я был. Я... <соцентричный> Уже действительно кутаете, что как, как всех Телевизор заменяет все. <соцентричный> не хочу больше телевизор. И главное, да, когда речь о телевизоре, не отдавать свое пространство. Ну вот, там да. люди, люди смотрят, да, они, например, знают прекрасно про новый Донбасс. Они посмотрели, они увидели, они там, я репостнул. Ага, мы знаем про проект, мы знаем этих людей, значит мы будем слушать, что они скажут нам дальше. Вот это самый важный нюанс для любого жанра, для любого сектора, для любой инициативы, вот. потому что ну сколько я знаю проектов людей, которые вот с нуля там за один год добились результатов, все сам, а потом уже постепенно у нас тут о, сейчас этот американский опыт вспомнил. у них там ассоциации. Да. Ассоциации? Да, там, Кубар, ассоциации, да, это И так ассоциация с ассоциацией, каждый сектор будет собственно, вырастать как каждый фактор. Правильно я да. Вам Правильно. Это да, это Я просто увидел, что последняя встреча, решила, решил, что надо зайти. Да, Мне это очень интересно, на просто... самом деле. Может, это очень... Я просто объяснила, что я говорю под э, по термином «последняя мирная встреча» своим личным mm -hmm. да что э, хочу повторяться я не вижу смысла просто говорить если мы не действуем да. или же мы с новым министром новым старым все равно честно я, я не думаю <с что организовываем группу волонтеров по и народы и начинаем мы обсудили эти пять процессов давайте сейчас выпишем все и начинаем действовать потому что 9 месяцев мы пытались Строить диалог, строили, не строили, воевали, не воевали, но все, ну, блин, где мы с ним ребенком говорим? Где ребенок? Она сейчас ее на стенку, да? Где ребенок? Понимаете? Вот, поэтому... Кстати, про студерату у нас очень говорили сегодня. Ось вам пришла студерата, ты нашего кинофакультета. Чи всего не уже, я на этом Саша, всего не уже. Александр Степашко, знаем, без да, а мы так между родными так специально знакомимся, вы Василий Арбузов. Да, не так узнаемала, там еще и не все знают. Я не знаю, как вас теперь представлять. Я, я тоже еще не знаю. Я был радником пана Таруты, когда он был губернатором в Санкт-Петербургской области. области. А сейчас не знаю. Я, особенно, я его просил на... Пытался, его убедить, чтобы он все-таки шел в Раде, культуру. Вот, он даже заявил в прессе, сказал, что вот я подумал. Но в итоге, похоже, все-таки он туда не попадет. А это сейчас важно. Мне кажется, что сейчас важно понять, кто будет заниматься культурой в радио, потому что это орган он никогда не работал, а учитывая эти перемены, он сейчас только формируется. Вот, с ним ему можно дать шанс в, в комитета по культуре. Просто по, по культуре и, и духовность. Ужасно. надо да. название потому что духовность, которую там они... А он, он никогда и не работал. Я туда пошел, ну, там, там старшие товарищи, которые в Раде работали, они мне объяснили, что этот комитет, куда засовывали всех, кто, э, кто был не нужен, вот нигде в других местах. Вот. Да, вот. абсолютно. И, и люди туда попадают, они знают, что от них ну, никто ничего не требует. Что это, вот, так, ну, это такое вот такое место, где можно тихо сесть, и никто 4 года, пять лет, никто тебя трогать не будет. А, мне кажется, что они ждут некий коллектив, который сам к ним придет и скажет, вы знаете, что мы сами все сделаем. Вот вы как заходили сюда, такие... вот сюда отдыхать, здорово, нам, нам такие нужны. Мы вам будем приносить бумажки изредка. Ваше дело просто их подписывать. Они будут счастливы. Ну, вот, по крайней мере. Там много нет. таких осталось в районе, которые вот это вот, будут туда ходить. Да нет, сейчас будут ходить. Сейчас, ну, сейчас все-таки будут требовать, чтобы люди ходили. ну, опять-таки, можно же мониторить, чем они занимаются. Действительно, на все надо проверить. Вы можете нам, вот рассказать, вы же да? Да, мы вообще сотрудничали с э, Министерством культуры. Мы просили несколько раз прислать, э, прислать порекомендовать э, коллективы. И в общем-то у нас сотрудничество было достаточно успешным. Ну вот хор веревки привозили. Ну в общем, где-то коллективов 5-6 мы привезли за это время, в основном на юг области. Uh, это было не под выборы, просто ну, вот, мы понимали, что мы можем потерять Юг области, было было явное ощущение того, что будут русские наступать, поэтому нам нужно было как-то быстро поменять культурный ландшафт в самом Мариуполе. Я не могу сказать, что прямо вот благодаря министерству, но они помогли, они пять uh, коллективов.